Чжао подает в суд на Bloomberg за статью о связях Binance с Трампом. Власти Казахстана пресекли деятельность криптопирамиды Matic Basket. Разработчик Торнадо Кэш Роман Шторм обратился к подписчикам за помощью в срочном сборе $1,5 миллиона. Вы на Крипто.ру. И сегодня мы рассказываем о 3 громких историях, которые случились в криптомире в последнее время. Подписывайтесь на канал и жмите на колокольчик, чтобы первыми смотреть наши новые видео. Начнем с громкой истории. Чangpeng Zhao, основатель Binance, снова настроен подать в суд на Bloomberg, одно из крупнейших мировых деловых изданий. Что случилось? Bloomberg выпустил статью, где утверждается, что Binance якобы связан с организацией World Liberty Financial, которая принадлежит, правильно, семье Дональда Трампа. Скандал разгорелся из-за стейблкоина USD1. По версии Bloomberg, его помогали разрабатывать специалисты Binance, и теперь этот токен используется в сделках, одна из которых якобы принесла семье Трампа пассивный доход до 30 миллионов в год. Да, звучит громко. Чжао не стал молчать. В соцсети X он назвал материал спонсируемым конкурентами, добавив, что в статье столько фактических ошибок, что даже не ясно, с чего начать, и закончил все фразой: «Похоже, придется подать в суд за клевету. Опять». И это не пустые слова. В 2022 году Чжао уже судился с Bloomberg. Тогда издание обвинило его в отмывании денег и связях с хакерами. Результат: Bloomberg признала ошибку, принесло извинения и выплатила компенсацию. Так что у Чжао уже есть опыт борьбы с медиа. И очень успешный. Но давайте посмотрим глубже. Если хотя бы часть из сказанного в статье правда, то это может сильно повлиять на репутацию Binance и, соответственно, отразиться на волатильности рынка в целом. Или это всего лишь конкурентные игры и медиавойна? Что думаете вы? Bloomberg перегнул? Или Чжао скрывает нечто большее? Пишите в комментариях. Следующая история из Казахстана. В Алматы пресекли деятельность криптопирамиды под названием Matic Basket. Проект обещал все, что любят доверчивые инвесторы: высокий доход, бонусы за приглашенных друзей и якобы прибыльный майнинг. Чтобы войти, нужно было вложить от 10 до $1100, а за каждого нового участника обещали 10% бонуса. Как по учебнику. Однако никаких договоров с инвесторами не заключалось, а документы об оплате не выдавались. Рекламу вели через соцсети, мессенджеры и YouTube. Все выглядело убедительно, но никаких договоров, никаких документов, только красивые обещания. В итоге в проект вложились более 1900 жителей страны и граждан СНГ на общую сумму свыше $150 тысяч. Следствие продолжается. А одна из подозреваемых уже получила меру пресечения – подписку о невыезде. Глава Нацбанка Казахстана Тимур Сулейменов: криптовалюты – это высокорискованные и сложные инструменты. Их нельзя воспринимать как волшебный способ заработать. Какие выводы из этой истории можем сделать мы? Если обещают легкие деньги, включаем мозг. У проекта нет документов – это несуществующий бизнес. Важно проверять лицензии и держать активы на холодных кошельках, а не на сомнительных платформах. Третья история, самая обсуждаемая в криптосообществе. Роман Шторм, один из основателей Торнадо Кэш, попавшего под санкции США, обратился к своим подписчикам с призывом о помощи. Ему срочно нужно собрать $1,5 миллиона на судебную защиту. Ситуация серьезная. На карту поставлено не только его будущее, но и, как утверждает он сам, свобода программирования как таковая. Романа обвиняют в отмывании денег, нарушении санкционного законодательства США, а также в сговоре по управлению нелицензированной системой денежных переводов. Он был арестован в августе 2023 года, позже освобожден под залог и с тех пор готовится к защите в суде. По его словам, суд должен был продлиться 2 недели, но внезапно сроки растянулись до месяца. В дело вступили неожиданные свидетели. Были приложены дополнительные доказательства, а юридические аргументы оказались куда сложнее, чем предполагалось изначально. Судья Кэтрин Файла также приняла решение не упоминать санкции, наложенные на Торнадо Кэш Министерством финансов США. Ведь в марте этого года они были сняты. Это, безусловно, играет на руку защите. Но процесс остается крайне напряженным и дорогим. На данный момент, по оценке фонда Free Percept and Storm, юридические издержки по делу Шторма могут достичь $2 миллионов.
Роман сообщил, что в ближайшие дни необходимо собрать 500 тысяч, а еще 1 миллион в течение ближайших недель, чтобы покрыть гонорары юристам, оплату экспертов и организацию защиты в зале суда. В своем обращении Роман пишет: «Моя команда без устали работает, чтобы защитить код как форму свободы слова. Мы боремся за право создавать софт, не опасаясь преследования, и за будущее криптотехнологий в целом. То, что сегодня происходит, это прецедент, который может коснуться каждого разработчика». Ранее, в июне, на поддержку Романа откликнулась организация Ethereum Foundation, пожертвовав 500 тысяч на его защиту. Они подчеркивают: конфиденциальность – не преступление, а создание кода – это фундаментальное право разработчиков. Но позиция обвинения другая. Торнадо Кэш, по их мнению, позволял злоумышленникам скрывать следы незаконных транзакций, в том числе тех, что связаны с хакерскими группировками, включая Lazarus из Северной Кореи. Если Шторма признают виновным, ему грозит до 45 лет лишения свободы. Это не просто громкое дело. Это один из самых знаковых процессов в истории криптовалют. Потому что здесь вопрос не только в правонарушениях, но и в самом понимании того, что такое открытый код и где проходит граница между технологией и преступлением. А что думаете вы? Роман Шторм – защитник приватности и свободы кода или человек, который слишком далеко зашел, прикрываясь идеалами? Должны ли разработчики нести ответственность за то, как используется их код? И не пропускайте наше прошлое криптоскандальное видео, в котором мы рассказываем о ссоре Маска и Трампа, загадочном кошельке их семьи и афере с токеном Libra в Аргентине. Что общего у этих историй? Жмите лайк, если видео вам понравилось.